путешествии за мечтою приглашают друзья нас с тобой. Джинглики, джинглики, смешные джинглики приглашают джинглики в свою страну тебя. Джинглики, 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 озорные джинглики зовут тебя в друзья. Джинглики, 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 зовут тебя в друзья. Пылесос разбушевался. Котя, открой. Котя, я знаю, что ты там. Ничего я не там. Не открывают, значит, никого нет дома. Ну, детский сад какой-то. Котя, ты что, боишься? Ой, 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 ой. Котя? Ну, так я и думала. Убираться ты даже и не собиралась. Как раз собиралась, но... А ведь обещала. И что? Сидишь тут в пыли и грязи. Так и заболеть недолго. Что случилось? Ты же никогда до такого не доводила. А тут оно как-то само. Сначала просто совершенно не было времени. А теперь я даже не знаю, как подступиться. Вот что, Котя, давай так. Пока ты тут не наведешь порядок, в гости меня не жди. Но Настало время решительных мер. О, уборочку затеяла, да? типа того. Да тут 100 джингликов за год не управятся. Придумал! У тебя случайно нет огромного торта или конфет? Это еще зачем? Хорошо. Просто скажи: да здравствует, милый, симпатичный и находчивый бедокур. Как хорошо, что он у нас есть! Да что ты там придумал? Сначала скажи. Да здравствует, симпатичный, милый. Я не помню, как там дальше. Ладно, будем считать, что ты все сказала. Бежим! Да что у тебя там? Смотрите сами, коллега. Суперчистка ботинок активирована. Суперчистка ботинок завершена. Супер упаковка активирована. Супер упаковка завершена. Супер уборка активирована. Это сенсация! Нет, Ванечка, Ванюша, ну пожалуйста! нет. Ну пойми же, мне этот робот нужнее всех! Я же целый день бегаю по городу, ищу новости, а на уборку времени нет. Я про тебя статью напишу! Твое фото на первой полосе! Идеально! Верни строгость в лицо! Строгость! Да, да, хорошо! Представь заголовок «Взгляни в глаза прогрессу». Звучит классно, а? Нет. Да. То есть, да, звучит классно, но робота я тебе не дам. И не проси. Это опытный образец. И еще активируешь его суперинтеллект, и последствия непредсказуемы. Ваня, Ваня! Чего тебе, бедокур? Посмотрите на него. Он спрашивает: чего тебе, бедокур? У Манюни плита сломалась, вот-вот рванет, а он тут сидит, руки в брюки. Ой, я сейчас. До свидания! Сработало! Мы ведь его только на часик. Позаимствуем, коллега, позаимствуем. Не думала, что жизнь похитителей роботов такая тяжелая. Дается мне тут кто-то молока Хоть бы съел. помог. Я и так тебе помогаю. Вот увидишь, сейчас тут все будет сверкать. Ай! Супер уборка активирована. Поехали! Тихо, тихо, тихо!
Вот это да! Невероятно! Впервые в жизни у меня нет слов. Что бы ты без меня делала? То бы еще такое при... Мы погибли. Котя, я была не права. Друзья не ставят условий. Друзья собираются вместе и приходят на помощь. Федюня сейчас подойдет. Мы только Ваню не застали. А давайте вы попозже зайдете, а? В смысле? В смысле, через полчасика. Или лучше завтра. Да не стесняйся ты. Мы тебе сейчас все живо уберем. Как тебе это удалось? Манюня, и это ты называешь ужас, кошмар, страшный Котю надо спасать? Ничего не понимаю. Суперуборка завершена. Это что такое? Ничего. Я определенно слышал... Это у меня не успела позавтракать. Страшно урчит в животе. Манюня, стой! Вот это да! Ну-ну. Неужели Ване все-таки удалось? Поразительно. Но откуда он у тебя? Это я. Как бы тут такое дело. Он и готовить может. Он может все. Суперсадовник активирован. Эй! Ваня гений. А его робот просто чудо. Жаль, нельзя взять у него интервью. У меня возьми, у меня, пожалуйста. Пожалуйста. Суперпосадка цветов. Что бы ему еще такого поручить? Бедокур, не мешай. Много чести этой железяки. Манюня, а можно я все малиновое варенье съем? Да, на здоровье. Смотрите, это, наверное, готовка. Панкрат, пойду с твоим телескопом поиграю. Да, давай, конечно. А это у него что за кнопка, ребят? Это его суперинтеллект. Ваня сказал не трогать. Почему это? Действительно, почему? А давайте нажмем. Суперинтеллект активирован. Наконец-то. Теперь робот сам отдает себе приказы. Ха-ха-ха. Что-то мне не нравится этот его суперинтеллект. Навести чистоту. Помыть животину. А ну пусти его. Препятствие устранить. Животинка вымыта. Переходим к отжиму животинки. Ты самый умный, что делать? Бежать! Стойте! Вы еще не видели, как я все крушу. Готовить обед. Заготовить. Почистить. Помыть. Разогреть. Обед готов. Кормить. Приятного аппетита. Какая гадость! Я не буду это есть. Котя, как его отключить? Я думала, ты у нас самый умный. Говорили, Коте помогать будем, а сами куда-то пропали. Ой, Синий, а ты что тут висишь? Отдыхаю. Ну, не буду мешать. Да сними ты меня! Издеваешься? Ты же сказал, отдыхаю. А если бы я сказал, что в городе завелся сумасшедший робот, ты бы тоже поверил? Что тут случилось? Это Фрося. Эй, животинку забыл! Федюня, на помощь! Ну, железяка, держись! Фрося, я иду! Помыть животинку. Только не второй раз! Второй раз я этого не переживу! А ну, пылесос, руки прочь от моих друзей! На тебе! Улыбочку, железяка! Получи! Свободу прессе! На! Вот так-то! Ха-ха-ха. Кормить. Ой! А Суперинтеллект. что тут у вас вообще происходит?
Ой, говорил же вам, это опытная Кто модель. же знал, что на языке изобретателей опытная модель значит бешеный робот, который разнесет весь город? Ну, во-первых, никто не просил этого бешеного робота у Вани красть. Эй, стоп, секундочку. Здесь кто-нибудь понимает разницу между украсть и позаимствовать? А во-вторых? А во-вторых, работайте, заимствователи. Солнце еще высоко. Вот робот бы тут в 2 счета все убрал. Ну, мы уж теперь лучше как-нибудь сами. Суперинтеллект активирован.